Ловичий смех. смех? <свят> Я Танос. Я уничтожу Вселенную. Еще Буданов, Вы смотрели Мстители? Да, смотрел. Кто-то еще Буданова не слышал, как Буданов смеется. Где кто-то слово на три буквы. Увы. Все. А кто за Левичея Таноса? Никого нету. Никого нет. Все давно умерли. Короче, все умерли. Умерли, умерли. И ничего. Всех победим все равно. Уже победили. Тусиму просрали. Тусиму просрал. Чего? Я мудан взял. Что он взял? А, так ты еще и глухая. Порт-Артур, Киев, Белгород. Блядь. Все просрали. Все просрали. Все просрано до нас. Ты сам-то откуда? Из России. Это хорошо. Это хорошо. Значит, не оскудела земля русская, значит, воинами еще героическими у нас их полно. Сам удивляюсь, сам удивляюсь. Но если, скажем, еще в прошлом году мы привлекали к службе 30-40 тысяч человек в месяц, то сейчас и десятин не набираем. Ильи Муромцы спят на заваленках все, на печах. 30 лет и 3 года. Конечно, конечно. Да, да. Все. Не хочет идти Илья Муровец в армию. Не хочет Илья Муровец стоять с печи, вставать с печи. Не хочет. Что ж такое? Полно, говорит, мясо. Мясо у вас полно. Так, друзья, Петрымка армии стоит. Петрымка каналу стоить И не знаю, как пана... Виктора. Там такая красивая цифра была. Одни пятерки. Пятерочки. Тоже, могут стоить. О, здорово, дед. Здорово, внучара. Здорово. Как сам? Да не сам, слава богу, не сам. В составе вооруженных сил. А ты как? Сам? Что, что ты говоришь? Там, бля, без ансамбля. Не понял, еще раз. Ты че с э, приисков с, урановых? Чего я? Ты русский язык знаешь? Ну да. Уверен? уверен? Более чем. Более чем уверен или более чем знаешь? Более чем знаю. Как по русски горизонт? Да. Как по русски горизонт? Как по -русски горизонт? Горизонт. Это греческое слово, а по-русски как. Греческое кажется. слово. А по-русски как. Ты пьяный что? Нет. Горизонт это греческое слово. Горизонт это греческое слово. Горизонт это греческое слово, понял? Ну, это греческое слово. Ну, это греческое слово. Какое греческое? Греческое. Греческое. Открой интернет и почитай происхождение слова горизонт, оно греческое. Горизонт, оно греческое. Открой, почитай. Я это и делаю. Почему нет Почему в русском нет языке то, слова, которое бы обозначало, обозначало горизонт? Да нет, русский язык, но и А по-русски как? А нет в русском языке такое слово. А ты говоришь знаешь. Беда, не знаешь ты. Два, садись. Да. Вот Слово мля ты знаешь, а как горизонт по-русски не знаешь. В армию хочешь? Кстати, это тоже не русская слова. Или одному? Нам с вами, Остап Ибрагимович, по четыре тысячи. И по Лаганову две. Он и на две не на работу. Козлевичу? Да что, Козлевич? Это грабеж. Что такой Козлевич, чтобы с ним делиться? Мы не знаем никакого Козлевича. Все. Все. Какой может быть в этот момент Козлевич? Мы станем усердствовать, а у другом не родить. Не можете служить Богу и мамоне. Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, и для тела вашего, что одеться. Особенно что Душа пить. Душа не больше, и тело одежды. Взгляните на птиц небесных. Они не сеют, не жнут, не собирают сжитницы. Ну, и Отец этом, ваш небесный пытает их. Вы не гораздо ли лучше их? Да и кто из вас заботится, может прибавить себе росту хотя на один локоть? И про одежду чего заботитесь? Посмотрите на полевые лилии, как они растут. Не трудятся, не придут. Но говорю вам, что и Соломон, всей своей славе, не одевался так, как всякое из них. Если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, коль пачи вас, маловеры. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или что одеться, потому что всего этого ищут язычники, и потому что Отец ваш, Небесный, знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите прежде Царства Бога и праведности Его, и это все приложится к вам. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем, Довольно дня каждой своей заботы. Не судите, да не судимы будете, ибо каким судом судите, таким будете судимы; какую мерю меряете, такой и вам меряют. И что ты смотришь в брата твоего, а при, на то, что говорит Владислав такой, а прям Аполлон говорит: или как ставил Владислав такой". Да Таня вынул сучок своего глаза, а вот в своем глазу бревно. Лейте нервы. Вынь прежде прямой моего глаза, и тогда увидите, как вы из глаза брата твоего. Не давайте цветы не сам, и не бросайте жемчуга вашего перед ним, чтобы они не попрали его ногами своими и обратились и не растерзали вас. Прекрасно. Продолжим. Вы хотите, чтобы я еще читал? Да, пожалуйста. <кх> Хорошо. Просите, и дано будет вам, Ищите и найдете, стучите и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, ищущий находит, и стучащий молится. Если между вами такой человек, который, когда сын у попросит хлеба, подал бы ему камень, и когда попросит, Люди, так поступайте вы с ними, ибо в этом закон и пророки. Входите тесными вратами, потому что широкие врата и просторен путь, ведущий в погибель, и многие идут этим путем потому что тесны врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их. Берегитесь лжепророков, которые приходят к вам в овечьей одежде, а внутри суть волки хищные. Уписывай петуха их, узнаете, и крути им убийцы, а мне вверх, не надо. виноград или с репейника смоквы. Так всякое дерево доброе приносит плоды добрые. Не может приносит плоды худые. Не может дерево доброе приносить плоды худые. Не дерево худое не да, приносит плоды да добрые. Да, часть должны быть основаны на исполнении служебных обязанностей. Да это статья 114 Уголовного кодекса. Позор. Плодам их, да узнаете вы, да их. Вы, да вы не всякий говорящий мне, Господи, Господи. Я злой peine... и страшный, серый волк, я в поросяток знаю толк. Я злой и страшный, серый волк, я в поросяток знаю толк. Не твоим ли именем бесов изгоняли, не твоим ли именем многие чудеса творили. И тогда скажу я ей: Я никогда не знал вас. Отойдите от меня, делающие беззаконие. Итак, всякого, кто слушает слова мои и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне, и пошел дождь, и разлились реки, и подулы ветры. На дом тот, Боже. и он не упал, потому что был основан на камне, а всякий, кто слушает эти слова мои и не исполняет их, уподоблю человеку безрассудному, который и налегли на дом тот. И он упал, и падение его было великое. И когда Иисус... Не могу ли я задать вам вопрос? Но я достаточно долго слушал весьма интересные экскурсы в религиозные аналы истории. Могу ли я вам вопрос задать? Думаю, да. Вы откуда? С Украины. Откуда из Украины? Львовская область. Львовская область? Вы священник? Угу. Нет, я строитель. А зачем вам мне читали выдержки из Библии? А зачем вы слушали? Вам я... не обязательно слушать? Я просто ожидал, пока вы закончите, но я смотрю, вы не собирались. Поэтому и спрашиваю, с какой целью вы мне читали? Вы меня хотите к Богу обратить? Я не вам читал. А что, вы, Кто сказал, а, что? Что, а что вы строите? Что я строю? Ну, я работаю на стройке. Я работаю на стройке. Mm. Вы там, среди прочего, читали о, о, о том, что там одежда, как цветы растут без одежды. Ну, вы-то перемещаетесь на автомобиле. Вам не мешает? Не мешает одежда, автомобиль и прочие вещи. Благо, да. Телефон, интернет, да. смартфон, наушники. Не что у меня есть еще? Рюкзак, э, велосипед у меня еще не есть. мешает. Вы можете мне сказать э, что-нибудь по-украински? По-украински? Да. А вам это нужно? Ну, было бы неплохо. Терзают смутные сомнения. Знаете, у посла медальон, у шпака магнитофон. Хорошо, хорошо. И не, не вопрос. Это проверка? Да. Хорошо. Э, то есть, может русский выучить украинский язык, как вы думаете? Ну, теоретически, да. Теоретически, я же, а практически? Я, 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 например, из Белгорода, я вообще знаю украинский язык. Вы знаете? Ну, многие люди мне говорят, что знают украинский язык, а когда я начинаю, они не могут разговаривать, хотя понимают. Но разговаривать не могут. Почему я могу? Я всю жизнь в Белгороде прожил. Я, знаю. Я, я не про вас. Возможно, да. Я не спорю. Возможно, не только вы знаете украинский, может, вы знаете и 10 языков. Нет, нет, я только два не русский и украинские. Не такие уж большие у меня способности. Может, может да. Может, вы просто не пробовали, либо еще что-то. Может, так. и так. Ну, говорю о том, что знаю. Зачем же я буду вдумывать? Угу, угу. Да. Так что-нибудь скажете по-украински? Паляниця, так, на, звичайно. На, Буду на... говорити тепер постійно на це, нема проблем. Та, будь ласка. Угу. Про що ми можемо так. поспілкуватись? Яку тему оберемо? Е, я, якщо ви мені запропонували, то я спілкуюся більше, ну, як більшості, часто про Ісуса Христа. А яку ви релігію? Ну деколи сповідуєте? не завжди, але багато. Яку ви релігію що? сповідуєте? Християнство. Ну, християнство має дуже багато різних гілок. А нехай має. А я ісповідую християнство ну, як Ісуса ви? Христа. Дивіться, ну. давайте простіше. Я не буду вам як то, рекламувати своєї церкви, де я ходжу і вас тягнути туди. Давайте зі мною ходіть. Ні, я буду вам краще гра... рекламувати Ісуса Христа. Та я, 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 я ж не Верію. проти. Але я ж з цікавості це питання ставлю. Не для того, щоб ви мені, як от Ксьонзе Казлевича, охмуріли, Зовсім не для цього. Просто з цікавості. Ні, дивіться. Ісуса Христа. Я буду рекламувати Ісуса Христа. А ви там, а наша церква краща, а наша не сама краща, а там взагалі сама прекрасна. Я новоцерковна. Я новоцерковна людина. Ну, воно, що, о, о, це таке слово цікаве. І що воно означає? Ну, Це значить, що я до церкви не хожу. Буває, і що? Нічого. Це нічого не означає. Нічого. Але бо Ісус Христос вас любить не менше і дуже сильно любить, і буде любити. Та, і, і завжди любив. Ну, Може воно і так. Може воно і так. А скажи для Ісуса Христа, е, народи Росії і України вони рівні однаково люблять. Так, я думаю, що для Ісуса Христа іменно для Нього однаково. Але є одно але. Дивіться. Я наведу просто приклад. Наприклад, наприклад, в мене є два сина. Один старший, другий молодший. Я люблю їх однаково. І старший є молодшого, Усі. Або зламав йому руку. То що? Ви мене питаєте, я ж не Христос. Ну, тому розумієте, а тим більше він, як він ще скаже, тато так сказав тобі руку зламати. Тобі ж тато, вони в ім'я Ісуса Христа кажуть, священна війна, то ж тато сказав, що тебе вбивати. Це бред вищої степені. Та він їх не розуміє, чесно вам скажу. Русь то в Києві хрестилась. Ні то Він не розуміє російською. Не, не, <рив> Боже, небесі, не, хай світить це імя твоє. А он такий стоїть, не розумію. Ну, в Києві буде схреститися. Так, не розумію. Перекладіть, так. Дніпро переводять. Треба перекладати, так. <рив> да. А скажіть, а чому На, в мене написано звідти? Дружківка? Хто? Ну, Донецька область, Дружківка. У вас написано? Так. Ні, у вас не написано дружків. У мене написано дружків. У вас написано Росія. Треба мати дзеркало, щоб я вам показав. Я не маю зараз. Ні, дзеркало. то що в мене написано, я знаю, Росія. В, ви написано, що ви з дружківки. Угу. Покажіть мені дзеркало. Ну, наше. Ну, ну, Я кажу, що. Треба! Давайте показуйте дзеркало. Та, ну. Я телефон вам покажу. Добре? Зараз камеру вимкну. Mm -hmm. Будь ласка. Як би це зробити? Так. Так щось видно, чи ні? Mm -hmm. Наводьте на середину, я нічого не бачу. да вліво чи вправо Ви мене зараз забаните та і все. Де воно є? Зараз. Зачекайте. Що у нас щось не так. Чи вниз, чи що? Ну, я не, я не бачу вашого телефону. Я не знаю, як показати вам. Право, вліво, або Невже у вас руки не слухаються. Руки в мене мозги не слухаються. Якщо б тільки руки. Так, а що, <плес> що ж мені придумати? Давайте я сфотографую і вам покажу. О, так буде краще. Добре. Давай. Ну, що б мені вам то брехати? Так видно? О-о-о-о-о-о! Не... На низ. На низ на низ Ближче. О! Тепер вліву. Ну не збрехав. Дружківка? Ну угу. не збрехав вже? Є щось таке. Ні. Ну, бачите. Добре, але там ще щось багато чого пише, крім цього, Дружківки. Київста Україна все. Київста Україна, Дружківка. Угу. А що таке Дружківка? Ну, містечко на Донеччині. Я навіть на Донеччині ніколи не був. Був де я був? У Десі був, а на Донеччині ніколи не був. А звідки у вас з Львівщина? Ну, давайте я вже не буду там. Я з Львівщини. Ну, добре. Може, до мене. Питання, я вас не питаю, як? да, можете спитати. До вас? Ж. Справа ж така, все одно, збрешу. Е, все, Можу собі все, так? все одно ж собі дозволити, так? Все Все рівно збрешете. Я я ну, я... бачите, отут ви не збрехали. Не. Ви да, навіть підтвердили. І це, я вам скажу, це рідкість. Mm. Ну, якщо, до речі, скільки раз я людей просив, вони мені щось там розказують, я просив підтвердити. Ну, у, не знаю, одиниці. І ви туди попадаєте. Це рідкість. Ну, бачите, як воно. Може, тому що я не, не зовсім руський такий. Не справжній. Може тому? Я не знаю, хто ви. і Звідки я знаю, хто ви? Та от я, я сам іноді не знаю, хто я. Чесно, аж втрачаю свідомість від того, що не розумію хто ж я. Що угу. в мене з мовою? Не збрехав? Що Що в мене з мовою? Не збрехав? Не. Бачите. Только правда, сама правда. Что меня сегодня прорвало? Правда, о, правда. Про... Сколько правда коштує? А кто его знает? Бач. Кто его знает? Она либо ничего не коштує, либо а очень дорогая. И то правда. А скажите, а Львівщина. У вас там є е, таке невелике містечко винники має назву. Угу. До якої громади воно належить? Б... Бували там? Ну, колись бував. Угу. Я не знаю, до якої воно громади належить. А ви не львів'янин? Наскільки я Я не львів'янин. Я... Хоча я працював у Львові, але ну, я не львів'янин. Я з області. Я сказав, що я з області. Я з села. Я з села. Я пастух. Я в дитинстві вату корів Ну. Щось ви плутаєтесь в показаннях. Тепер. Тепер. А. Тепер я будівельник. Я кажу, в дитинстві я пас курів. А дівчар, Джана, отару плає. Да? О, так? Отак. Ну добре, піду далі. Давай. Щасливо, мир вам, будьте благословенні. Та який ти мир, кажеш, Ну, ти в прирозумі, чи що. Будьте благословенні. Оце інша справа. Будьте благословенні. Буду, Давай. Припинив я з ним розмову, бо до нас завітав, завітав мій друг, вельми шановний пан Сергій Комік, пане капітане, мої щирі вітання. Тобі. И твоим козакам.